сегодня мы затронем такую важную тему, а что же там правильно сокращать. Для начала давайте разберемся, как вообще определить, где у нас тазовая диафрагма и на что акцентировать внимание, чтобы прочувствовать это сокращение мышц. Все, что красное, это как раз и есть мышечная тазовая диафрагма. И как и все скелетные мышцы, непосредственно прикрепляется к костям таза. И чтобы сокращать мышцы тазового дна, нам как раз и нужно определить точки крепления для этой тазовой диафрагмы. И вот первая точка крепления – это будет лобковая кость. Чтобы ее найти у себя, мы спускаемся по мягкому животу вниз и упираемся в твердую косточку. Это и будет лобковая кость или первая точка крепления. И стоит отметить, что тазовая диафрагма прикрепляется не в какой-то отдельной точке, а по всей протяженности лобковой кости, но мы будем брать за основу только точку по центру. Дальше следующая точка, которую нам необходимо прочувствовать, это копчик. Это маленькая белая косточка, которая завершается практически возле анального отверстия. Чтобы ее найти у себя, мы ставим ладонь и указательным пальцем спускаемся в межягодичную складку практически до анального отверстия. И кость под пальцем как раз и будет вашим копчиком. Или второй точкой крепления для мышц тазового дна. И последние две точки тазовой диафрагмы – это седалищные бугры. Чтобы их найти, можно поставить руки непосредственно под ягодицы и сделать небольшой наклон. И вот две косточки, которые сразу вам будут упираться в руки, это и есть седалищные бугры. Если вы их не нашли, то можно также разместить руки под ягодицы и сесть на стул. И как раз вам в руки лягут твердые седалищные кости. Это будут две последние точки, и таким образом у нас вырисовывается тазовая диафрагма, в центре которой будет располагаться сухожильный центр промежности. Это точка, которая располагается посередине между влагалищем и анальным отверстием. И наша основная задача теперь на выдохе как раз и начать сокращать сухожильный центр промежности, как бы втягивая его внутрь. Мы делаем глубокий вдох, и на выдохе все 4 точки устремляются к центру промежности, и центр промежности устремляется дальше вверх. Когда вы акцентируете внимание именно на центре промежности, это позволяет нам задействовать более глубокие слои, а не только поверхностные сфинктеры. Но еще раз напомню, что при таком движении вы тоже можете почувствовать и анальный сфинктер, и луковично-губчатую мышцу, но основное внимание все равно направляйте в центр промежности. Должно быть еще такое ощущение, как будто бы вы влагалищем втягиваете воду из бутылки. Попробуйте представить и прочувствовать,